We need a beat. Okay, let's go. 28-й год жизни по общепринятому порядку измерения времени. 1 из миллиардов, смыслом которого было приближение неизбежного конца физического тела и обретение покоя в неизвестности. Сценарий жизни, который был написан небрежно и с надеждой на чудо, исчерпал сам себя. Я расскажу тебе историю, и лишь ты будешь ее судьей. Только у тебя будет возможность вынести вердикт и оценить правдивость сказанного по собственной шкале. Все возможно, было бы желание. В любой ситуации нужно оставаться человеком. Эти девизы были моим ориентиром. Вопреки нарастающему с каждым днем сомнению в том, что в этом мире есть смысл хоть в чем-то. Собственные знания таковыми не являлись, и меня пугало, что я — это лишь иллюзия, в которую когда-то поверил. Отрицание всего, даже самого очевидного, тот путь, который был выбран моим сознанием. Любые личные цели не имели значения. Я умер как личность. В один из моментов очередного разочарования, и далее началось обычное существование. Стадо продолжило жить во мне и каждом, кого встречал на своем пути в той или иной степени. Это проявлялось по-разному. Свои уникальные индивидуальные случаи, свои пастбища, но у всех единый принцип – ограниченная способность к самоанализу в условиях коллективизма. На словах пастухи заботились о своем стаде, но на деле большинством из них овладевало эго. Как в семье, где вместо воспитания ребенка ему дают в руки планшет с мультиками, чтобы не мешался, пока взрослые заняты своими делами. Мне хотелось вырваться из этих социальных моделей, как пример думал о жизни в глуши, где ни души. Планировал создать свою правильную модель, где каждый стремился бы к развитию и совершенствованию жизни вокруг. На словах. Окруженный зависимостями, проблемами, циклично проживая каждый новый день. Как говорится, рассмеши Бога, рассказав ему о своих планах. Насколько тебя хватит с твоим воодушевлением и мотивацией? Сложнее всего признаться в том, что ты обманываешь сам себя и в конечном итоге также зайдешь в ту игру, которую, как ты сам себе говоришь, уже не хочется играть. Сделаешь ставку, потому что именно сейчас ты уверен в победе. Выпьешь последний бокальчик. Еще полчасика посмотришь видосы так, чтобы отвлечься. И вот тогда... Насколько тебе хватит? Можешь прикрываться своими успехами и достижениями сколько угодно, здесь только ты и я с большой буквы. О растущем внутреннем конфликте и его причинах мне неизвестно. Здесь нет имен и персоналей, только собственное эго с непримиримым одиночеством и отрицанием личного ничтожества, которое обязательно проявляется, когда ты остаешься наедине с самим собой. Не потому ли мы так не любим одиночество? Разве это не закономерная модель современного мира, в которой красота картинки предопределена, и все, что остается, это сесть на стул? Когда музыка остановится и на тебя обратят внимание. В большинстве своем быть массовкой и мечтать о главной роли.
Я, ничтожество и в глазах многих, буду хорошим примером, как не стоит жить. Безработный, большую часть времени играю в игры и смотрю сериалы. Нет семьи, жил с мамой, есть долги. Это факты моей жизни. Таков мой статус был или остался до сих пор. Этого будет достаточно, чтобы назвать мою жизнь ничтожной, а меня неудачником. Возможно ли это изменить? Сколько людей, столько и мнений. Уверен, что путей решения найдется немало сторонних наблюдателей, кто не плюнет в мою сторону с ухмылкой. В какой момент ты позавидуешь моей жизни? Когда у меня будет красивая жена и много детей от нее? Когда стану неприлично богат? Настолько, что смогу позволить себе купить весь твой дом со всеми его обитателями? Когда ты почувствуешь, что умнее тебя? Наступит ли тот день, когда стану для тебя образцом для подражания? И веришь ли ты, что это может случиться, учитывая, что ты знаешь обо мне сейчас? Как ты думаешь, для чего это все? Чтобы запудрить тебе мозги и заработать на твоем внимании? Доказать самому себе, что чего-то стою? Я обыкновенный балабол, пытающийся спрятаться за маской непризнанного гения. Сейчас ты уже сможешь ответить наверняка, потому что твоему мозгу некомфортно, когда он не знает ответа. А правда в том, что весь этот набор слов написан в тот момент, когда я и понятия не имел о том, какое у всего этого будет визуальное оформление. Да, конечно, сейчас я это уже знаю, да, я уже редактирую то, что было написано. Не было четкого плана и конкретных целей. Многие, кто знали меня в этот момент времени, сказали бы, что я хороший парень, но балабол. Про балабола, конечно же, не в лицо. В этот момент текст писал тот самый неудачник, который большую часть времени играл в игры, смотрел сериалы и жил с мамой. Чего он хотел? Стать лучшим. Научиться жить и помочь сделать выбор всей жизни, который, как и всегда, будет зависеть только от тебя. Давай проведем эксперимент, если тебе все еще интересно, чем это может закончиться. Доверяй в этот момент только себе. Вопрос значения не имеет, важно только то, что первым придет на ум в ту самую секунду, когда ты поймешь, о чем идет речь в самом вопросе. Что он адресован именно тебе и никому другому. Если представить, что именно в эту секунду, чем бы ни была занята твоя душа, тело застыло. Да-да, тело твое, конкретно твое, именно в эту секунду застыло. А сознание наблюдает общую картину со стороны, пока остальной мир живет, и все это происходит, скажем, минуту. Внимание, вопрос знатокам. Через минуту ты снова вернешься в русло жизни. Но почему ты изначально оказался в этом месте? И что повлияет на твое положение, когда пройдет это время? Замечал ты это сходство или нет, но время похоже на киноленту из кадров, где каждый последующий несет за собой новую информацию. Изменение положения и состояния, следствия, вытекающие из причины. Так вот, вероятно, вопрос не сразу был понятен, поэтому переформулирую его, но главное, самое главное, что нужно помнить, важен не сам вопрос, а то, как на него ответишь именно
ты? Почему в тот момент, когда тело застыло, ты находился в этом месте, а не любом другом на планете Земля? И какие мысли взяли контроль над телом после того, как прошла эта минута? Это и есть ты, а точнее то, что называешь собой, в конкретный момент времени. Возьми на вооружение и попробуй сделать так в различных обстоятельствах. Например, когда играешь или наблюдаешь за интересующей тебя игрой в самом пиковом моменте эмоционального напряжения. Когда сидишь за экраном монитора поздним вечером в поиске развлечений. Когда куда-то спешишь или кому-то доказываешь свою точку зрения. Это будет один и тот же человек, которого ты знаешь, как умного, порядочного, сдержанного, семейного, любящего. Возможно, для тебя важны другие критерии. Или это будешь не ты, а тот, кто попал под воздействие окружающих манипуляторов. Почему в моменты одиночества, когда никого рядом нет, ты можешь позволить себе то, чего не позволяешь на людях? Ты управляешь своей жизнью, или люди, которые тебя окружают? Может быть, общественное мнение, или та говорящая голова с экрана, которую ты никогда в жизни не видел и не увидишь вживую? Думать об этом или нет, решать тебе. Как и говорил, только у тебя будет возможность вынести вердикт и оценить правдивость сказанного по своей собственной внутренней шкале. Как и говорил, выбор всегда будет зависеть только от тебя. Куда повернуть, что сказать и сделать, как отреагировать и на какую реакцию обратить внимание. Будь то бестолковая заставка с прикольными звуками, или голос на фоне какой-то абстрактной музыки. Неважно, сколько тебе лет и какой за спиной жизненный опыт. Втайне от других или на виду у всех ты не перестаешь искать ответы на вопросы, которые мешают засыпать по ночам, вгоняют в депрессию, портят настроение. И в минуты слабости порой хотелось бы найти поддержку среди тех, кто мог бы понять тебя. Но как много тех, кто для начала понимает сам себя. Почему жизнь не похожа на фильм? И возможно ли написать сценарий, который бы слово в слово повторял твою жизнь во всех ее проявлениях? Здесь и сейчас. В эту самую секунду и каждую последующую. Сценарий – это заготовка, обман твоего сознания, создающий приятную для мозга картинку, если мы говорим о хорошем сценарии. Но ты, конечно, не привереда. Можешь скушать и что-то более приземленное, не так ли? Все, что было до, написано и отредактировано мною в течение, скажем, недели, не читал. В текущем для меня моменте видеоряда не существует. Его нет. Что это будет, мне пока неизвестно. Ну, сейчас уже, конечно, известно. Все отредактировано, все подготовлено и ожидает своего часа X. Не хотелось бы обманывать тебя и внушать то, к чему ты никогда не сможешь прийти в своей жизни. Нет желания создавать шоу из реальных проблем людей, чтобы на этом фундаменте строить свое счастье. Для счастья многого не нужно. Достаточно понимания, что делает тебя живым прямо сейчас. Беден ты или богат, занят или без
Понимаешь ли этот язык или говоришь на другом? Твоя жизнь возможна только благодаря жизни других, таких же по сути, но таким разным по определению. Возможно ли, чтобы названное быдло со двора или аристократ с моноклем в глазу встретились за просмотром этого недоразумения? Многие ли досмотрят до конца? Да что уж там, найдутся ли те, кому это вообще будет интересно? А если такой все же нашелся, привет. К этому моменту уже набросал звуковую дорожку для интро и фона в основной части. Пускай то позорище, которое пришлось наблюдать, станет для тебя примером, как не нужно делать. Надеюсь, у тебя все будет хорошо, и даже наедине с собой душа всегда укажет путь к счастью. Надеюсь, у тебя все будет хорошо, и даже наедине с собой душа всегда укажет путь к счастью. Путь к счастью. Надеюсь, путь к счастью. У тебя все будет хорошо, и даже наедине с собой душа всегда укажет путь к счастью. Путь к счастью. Душа всегда укажет. Путь к счастью. Надеюсь, у тебя все будет хорошо, и даже наедине с собой душа всегда укажет путь к счастью.